Всем привет! И с вами я, Ольга, и мой канал о вязании «Вяжи мама». Сегодняшнее видео у нас будет посвящено вступлению меня в новое СП. СП называется «Ликвидация». Оно началось 20 января, понедельник. И организовали его две замечательные девушки, Анна и Галина. Ссылки на их каналы я оставлю там внизу под видео. Это очень интересное СП. Нас в этом СП очень много. Также ссылки на всех девочек, которые участвуют в СП, уже более 40 человек, будут тоже там внизу под видео. Проходите, смотрите наши видео, комментируйте то, что мы снимаем. Пишите, нравится вам или не нравится. Также говорю вам заранее спасибо о том, что вы смотрите мои видео. Ставите мне лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите мне комментарии. Так вот, СП, как я уже говорила, называется «Ликвидация». Оно продлится 10 недель. Каждый понедельник нам будет даваться задание. И вот первое задание мы получили 20 числа, в понедельник. И задание у нас такое, что нам надо снять видео о том, что мы участвуем в этом СП, и показать нам все, что мы будем вязать, планируем вязать, из какой пряжи в течение ближайших 10 недель. Я сначала, как я говорила раньше, я планирую довязать свои недовязы по максимуму. Все, что я могу, я свяжу. И сейчас еще раз вам напомню, какие у меня недовязы. А потом это будет вот январь-февраль. Я планирую вязать недовязы, но в марте я уже планирую начать вязать какие-то новые проекты. Так что сейчас я быстренько еще для тех, кто уже видел, для тех, кто еще не видел, кто впервые пришел на мой канал, покажу свои недовязы, мои долги 2019 году. Как я говорила раньше, я сейчас пытаюсь догнать 2019 год. Надеюсь, что мне это удастся хоть чуть-чуть. И потом расскажу о своих будущих планах. К сожалению, блокнот со своими записями, там, где я писала о своих недовязах, планах на ближайшие 2 месяца, я забыла на работе. Но я походила по квартире и пособирала все свои недовязы, корзинки. Так что предлагаю вам сейчас приготовить себе чаек, кофеек, сесть поудобнее или взять спицы, крючок, наши волшебные палочки. И приступить к просмотру этого видео или отдыху. Начну я со своего синего платья. Я вам, наверное, им уже надоело, но я сейчас покажу, какие у меня продвижения. Я довязала второй моток, который у меня был, отпарила, померила, и мне все нравится. Так, это я пришивала и расстегнула спинку. Также я начала пришивать верх и низ. Практически я уже их сметала. Вот так вот получается. Это маркерами я размечала, где у меня середина. И, как это сказать, где у меня будут защипы вот на равном, в равных местах, чтобы ничего, не было перекосов. Размечала, делала свои пометки. Осталось совсем чуть-чуть мне пришить. Но вот это вот шитье, если честно, выбивает у меня из колеи. Я уже не раз говорила, что шить для меня это какой-то каторга. Я вот это большую половину, вот там вот спинка, вот спинки часть. Видите, как красиво переливается бисер, да? Часть спинки перед почти полностью я пришивала целый вечер. То есть я ничего не вязала, я чисто пришивала. И это настолько меня выбило из колеи, это я делала 20 числа в понедельник, до конца не пришила, что за вчера, вторник, 21 число, я только на первое крылышко
набрала петли воздушные и провязала только вот столько вот. Даже целый ряд не провязала. Вот так на меня действует иголка. Надеюсь, что вот сейчас я отсниму это видео, сяду монтировать и повяжу, довяжу хотя бы ряд. Мне всегда самое сложно связать это первые 3 ряда. Мне они кажутся такими длинными, вообще неимоверными. Так, сейчас я расскажу, что у меня осталось пряжи. Это у меня моточек, один из моточков, что были внизу. Я же распустила низ, я рассказывала в одном из своих прошлых видео. Ссылку оставлю, это выходит вот здесь, да. Вверху будет ссылка о том, как я рассказываю, какие у меня недовязы и планы на январь-февраль. Ну, я тут про многие буду говорить, но на всякий случай ссылку вам оставлю там вверху. Там будет именно это платье с еще не раскиданной нижней юбкой. Сейчас вам еще раз покажу. Вот нижнюю юбку, видите? Я начала. И она уже так не волнится. Нету таких волн сельских, как они были раньше. Вот это то, что я хотела изначально. Но, к сожалению, невнимательность меня сгубила. Так, у меня осталось вот 4 моточка, вот этот, и вот еще 3 моточка. Ой, убежал. 3 моточка, а также вот целый моточек и начатый моточек я вяжу шнур гусеничка. Но пока я вот по максимуму не извяжу, вот сначала вот эти вот 4 моточка я буду извязывать, потому что тут крылышки, они длиной, все-таки они длинные, 1,4 сантиметра где-то они должны получиться, но шириной они 9 сантиметров. Но все равно вот на это расстояние, именно что они длинные такие метод, пойдет очень много пряжи, плюс еще будут короткие крылышки, ну и я еще не закончила низ юбки. Так что я думаю, что вот тот целый моточек, который я вам показывала, мне не понадобится. Главное, чтобы эти еще не остались. Ну, посмотрим, будет видно. Это у меня процесс номер 1. Над этим процессом я планирую максимально еще поработать в январе. Сегодня вот попробую довязать вот это крылышко максимально. Ну вот первый ряд вообще для меня очень сложно этим узором почему-то вязать оказалось. Вяжу крючком 1,25. Это крючок из китайского набора. Вот попробую зафиксировать. Вот так. Ну, отсвечивает вот так. 1,25. Не знаю, может быть, вот сегодня в среду я его повяжу, в выходные, не знаю, буду вязать или не буду. Если честно, оно мне немножко поднадоело. Хочется сменить немножко свою деятельность, повязать что-нибудь для разнообразия, что-нибудь другое. Итак, это у меня процесс номер 1. Он лежит у меня вот такой вот корзинке. Ну, тут 2 корзинки, одна корзинка в другую, потому что в одной корзинке у меня был верх, во второй был низ, до того, как я начала сшивать. Процесс номер 2 у меня шляпка. Вяжу ее вот таким вот крючком номер 3 из рафии. Сейчас покажу, какая рафия. Вот такая вот у меня рафия. У меня таких 3 мотка. И вот я связала донышко шляпки до того момента, как мне надо вставлять ригелин. Ригелин я еще не купила, и поэтому шляпка у меня не двигается. Если завтра будет возможность, я постараюсь купить, ну, сходить в магазин со всеми рукодельными штучками и купить ригелин. Буду надеяться, что у меня все-таки получится в этом отношении. И тогда, если все у меня получится, то шляпку я свяжу за выходные. Тут рассказывать нечего. Вы видите все сами. Изделие номер 3 у меня все-таки доделать вот этого мишку и связать ему одежку. Хочу связать ему кофточку и шапочку. Для отделки у меня будет Alize Softина. Вот у меня перемотана вот такой вот
бобинку и какой-то хлопок. Честно не помню, возможно, внутри у меня лежит этикетка от этого хлопка. А так он смотан у меня в 2 нити. Это изделие номер 3. Тоже вот никак, видите, даже сшивать начинала и никак не доделаю. Вот нет вдохновения. Очень люблю просто иголки, нитки. Вот такой у меня медвежонок. Ссылку на мастер-класс, кстати, по этому медвежонку я постараюсь не забыть оставить там внизу. Я вижу по описанию из контакта. Вот я сейчас достаю все свои процессы, хотя недавно совершенно доставала их и опять. Просто представляю, сколько это метров пряжи мне надо извязать. Изделием номер 4 у меня будет сарафан сестре. По этому сарафану я снимаю мастер-класс. И на узор, вот этот узор, вот такой узор, у меня есть уже видео. Оно даже выложено на канал. Там узор в нескольких частях, потому что очень много рядов в узоре. Ссылку на плейлист с узором я тоже оставлю там вверху. Вяжу его из Яднат Виолет, цвет 003, по-моему. Так. Да, 003. И всего изначально у меня было 12 таких мотков, 2 упаковки. Это второй моток. Вот что у меня от первой упаковки. И вторая упаковка у меня лежит в контейнере. Она просто лежит на самом низу контейнера. Мне просто не захотелось ее контейнер распотрошивать, чтобы показать вам. Но когда я вот извяжу первую эту упаковку, я ее достану и покажу вам. Ну, потому что вот со всеми процессами, где у меня сейчас лежат, она просто не помещается. Ей просто нету места, и поэтому она лежит с пряжей. Я себе такой вязала сарафан. Фотографию я, конечно, постараюсь вставить, если найду. Но, еще раз говорю, я оставляла вверху ссылочку на плейлист, и там на заставке я в сарафане, который вязала для себя по такому же узору. Ну, сарафан это, конечно, замечательно. Это изделие номер 4, но у нас скоро лето. И какая же девушка не мечтает о купальнике? А если это еще вязаный купальник, да еще самостоятельно, то, сами понимаете, это просто будет фурор, королева пляжа. Так вот, я хочу связать себе 2 купальника из Diva Stretch. Один купальник, вот этот, я хочу вязать вот из этих 2 мотков. У меня еще, если что, есть один моток белой пряжи. Так, хочу вязать жаккардом. Я еще даже образец не вязала, так что ничего. Так, и наконец-то довязать свой купальник. Вот надо вот вытащить резинку, который я начинала вязать в прошлом году. Как он назывался? Океан. Все знают этот купальник. Вот я его распускаю, потому что вот это я сделала неправильно. Связала неправильно. Я сделала очень мало прибавок. Ну, надеюсь, что в феврале у меня до него руки дойдут. Но если до чего-то, конечно, у меня за январь-февраль руки не дойдут, то я это, конечно же, буду все продолжать вязать в мае. В марте. Но именно эти ближайшие 1,5 месяца я хочу максимально продвинуть свои недовязы. Хотя уже в голове куча других идей. Мне, если честно, нравится, как все получается. Осталось только закончить. Это у меня уже пошел 2 моток. Я тут, наверное, не найду кончики. А нет, вот. Я не прятала кончики. Вот. Вот до сюда у меня шел 1 моток. Все остальное 2 моток. Узор, кстати, такой, если честненько, тут вот именно этот противненький, такой тяжеловатый. Итак, это у меня были изделия 5 и 6. Купальники. Изделием номер 7 у меня является топ.
из пряжи. Вот у меня тут 4 моточка. Пряжа вот такая вот. Пряжа из Троицка, Астра. Это 100% мерцеризированный хлопок. Цвет очень красиво называется «Светлые сумерки». Связаны у меня только 2 вот такие вот детали. Вот одна деталь. И вторая деталь. Нет, это не то. Вот. Вторая деталь. И надо вязать тело топа. Просто этими нитками мне, если честно, тяжело вязать. Они так скручиваются, что просто неудобно ими вязать. Такие сопли, постоянно их надо распутывать. Хотя цвет мне нравится. Видите, такой вот ромбы получаются. Как теневым узором. На лето, я думаю, будет замечательный топик. Вот, лицевая вот это. Видите? Надо найти вот выкройку в моей папке страшной с выкройками и узорами и закончить. Итак, это у меня было 7 моих недовязок. Еще у меня есть процесс именно для обеда на работе. Вяжется вот из такой вот пряжи. Это лимоль. Я из такой пряжи вязала себе платье в прошлом году. Янтарное. И вяжется у меня салфетка. На работе у меня всегда лежит какой-то небольшой процесс. Домой не беру, потому что понимаю, что вязать не буду. Возможно, как-нибудь я, когда она продвинется по максимуму, у меня таких сколько. Вот этот целый моток, еще один целый моток. И на работе он был не целый, там было 42 грамма. 8 грамм пошло еще на платье. И вот когда тот моток, который у меня на работе, закончится, я возьму салфетку домой и сниму вам, покажу по ней продвижение. Пряжа очень приятная. Вяжу крючком 1,5. Вот это вот, как по мне, вот эта пряжа, это идеальный хлопок. Из этой пряжи мне больше всего нравится вязать. Это, насколько я помню, португальский хлопок. Это у меня остались остатки от платья. И как бы на топ 100 грамм я 142 грамма я побоялась, что мне не хватит, и решила связать себе салфетку такого красивого янтарного цвета. Мне на окрас подойдет. Ну и, конечно, я вам показала все свои недовязы, но я все равно планирую вязать что-то новое. Не хочу зацикливаться на одних недовязах. Хочу уже в марте месяце начать вязать что-то новое. Потому что понимаю, что не смогу я вязать вот именно 1,5 месяца. Вот именно вывязать эти недовязы в ноль и больше ничего не начинать. Так не получится. Я себе дала установку, что 1,5 месяца я вяжу недовязы, чтобы сократить их количество по максимуму, потому что вот это обилие коробочек, которых у меня есть с начатыми процессами проектных сумок, меня, если честно, немножко напрягает, потому что они стоят везде, где только можно, и смотрят на меня с укором. И говорят как бы мне, что когда же ты нас закончишь, когда же ты создашь красоту уже свою. Но немножко я ленюсь, наверное, немножко у меня просто то вдохновения нет, то еще что-нибудь. Но в марте месяце я планирую начать вязать себе свитер вот из такой вот пряжи с своеобразным вырезом из знака Калико. У меня 6 моточков. Я думаю, моточков 5 мне хватит, а 6 у меня это про запас. Но у меня все, которые полухлопок остается, он идет вот в коробку. Сейчас покажу. Вот в такой вот идет контейнер. Вот. Даже не знаю, как его показать вам. Подняла на штативе телефон выше. Вот у меня такой контейнер. В этом контейнере у меня... О, лампа отсвечивается. Надо снять крышку. У меня лежит
хлопок, полухлопок в основном, даже полухлопок, а не хлопок, хлопка тут относительно мало. Эта пряжа у меня для игрушек. И вот в марте месяце я планирую запустить свой совместный проект «Неделю стартов». Я о нем буду рассказывать вам в следующих видео попозже. Так что, если кто захочет, может ко мне тоже присоединиться. Неделя стартов у меня будет посвящена игрушкам. Именно мы будем вязать игрушки. Причем не то, что сегодня мы вяжем одно. Например, сегодня мы начинаем зайца, завтра медведя. Нет, я планирую начать неделю стартов, где мы будем вязать, например, кто-то будет вязать медведей, ну кто захочет, кто-то будет вязать собачек, кто-то коровок, кто-то зайчиков. Короче, выберет сам себе каждый тему звереныша, который ему больше всего нравится, а кто-то, может, куколки вяжет. И будет начинать в таком русле. Именно тематическая именно будет неделя, посвященная, каждый посвятит ее своему зверенышу или игрушке. Я уже, в принципе, все придумала. Всех, кого я хочу связать, я уже нашла. Пораспечатывала себе. Надо только в отдельную папочку сложить и положить ее сюда, чтобы было видно. Хочу уменьшить вот эту коробочку по максимуму. И надеюсь, что наша СП, ликвидация, которая посвящена ликвидации наших запасов и наших недовязов, мне в этом поможет. Пряжу не буду доставать отсюда. Вот сами вы видите, что тут всего хватает по чуть-чуть. Да, тут некоторые моточки распутанные такие. Так что, если кто-то будет желать участвовать со мной в СП, вы мне пишите там внизу. Ну вот и все, в принципе, что я хотела вам рассказать. Больше я не знаю, что вам рассказать. Все такие вот мои планы, я их уже не раз говорила. Ссылки, как говорила, я вам все оставила. Да, кстати, еще я же снимала в начале месяца видео о всей своей пряже. Ссылку на него я тоже оставлю и внизу, и вверху. Внизу, наверное, более реально оставить, потому что вверху я всегда пропускаю почему-то этот момент, где я говорила, что там вверху, смотрите, есть ссылочка. Ну вот, в принципе, и все, что я хотела вам рассказать, показать. Смотрите видео девочек на эту же самую тему. Как я говорила, нас уже более 40. Много очень новых каналов, много новых девочек. На многих девочек, которые будут участвовать в этом совместном проекте, я уже была подписана, я смотрела их каналы. Так что и вы тоже присоединяйтесь к нам. Вдруг вы увидите что-то интересное, кто-то вас зацепит, и вы будете постоянным зрителем этого канала. Также спасибо вам большое, что вы досмотрели мое видео до конца. Те, кто впервые на моем канале, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, и тогда YouTube сотворит чудо. Он сам будет извещать вас о том, что у меня на канале вышло новое видео, и вам не надо будет рыться в километровой ленте вашей километровой ленте на YouTube, чтобы найти мои новые видео. Также спасибо большое вам за комментарии, за лайки, за дизлайки. Они тоже нужны. Говорят, помогают тоже, точно так же, как лайки. Так что тут главное что-то ставить и писать. Так что всем вам большое спасибо еще раз. Пока-пока-пока. А я пошла вязать.